Сегодня Жанла, чтобы авто в автосервисе. Так приятно было приехать на показ Жанны Грицей, да, особенно в пол одиннадцатого вечера, после тяжелого дня показов целый день. Это было конечно издевательство с одной стороны. Причем, когда мы подъехали к показу, к автосалону вообще. И когда мы заходим, шампанское машины, шины, девушки, одетые в драные вещи, все было очень круто. Девочки, ну, вы стоите? Надо переодевайте свитер. Быстрее, быстрее. Ребята, минутная готовность новой коллекции Revolution из My Boyfriend Жан Грицвельд, как завжди, поеднав все и отразу. Размаится коллери, выбор фактур на будик и смак, так как я просто адский поклонник баклажанного цвета. Жан меня просто совратил этой своей лаковой юбкой. Вот эту, кстати, футболку я хотела себе отрабэстать. Поеднание шкиры тамилитари, вышивка тапоеток. У меня дух захватило. Нет ни одной вещи в показе, которую бы я не носила. А я считаю это успех. Я считаю, что там было два гениальных просто наряда. Мне очень понравилась милитария, которая была украшена розами. Это была такая трогательная, нежная. Для меня Жан великолепный. Широкие силуэты, идеально выкроенные классические жакеты и свитеры с отвертыми хаотичными вырезами. У коллекции Жана Грицфельда не места серии «Буденности». Очень понравилась его коллекция. Вот этот жеге. Жеге. О, Жеге. жеге. Надо, кстати, сказать. Меня попсили, случайно. Жан, я поздравляю тебя. Коллекция была сделана не как в прошлом году, более спокойно более какая-то носибельная. Там несколько я позволил себе, да, вот силиконовая рубашка была, которая открывала и юбка, какие-то такие моменты, которые, ну, в шоу очень круто выглядят. Мне очень понравилась локация и Гризсвиль, всегда он отличается своим шоу. Очень красивое белое платье. Кстати, обратите внимание, Жан всегда дополняет какими-то аксессуарами свои показы. Сейчас эти колечки, да, цепи на них. Я считаю, что Жан крут. <laughs> Жан, ты крут. Надо селфи реально, супер. <laughs> Почему ты не делаешь показы вообще вот в формате и Ukrainian Fashion Week, или вообще где-нибудь там по соседству, рядышком, в хороших заведениях? Я не называюсь громкими именами там дизайнер, ирочемпион и так далее. У меня ателье, ателье мое, да? Это твой индивидуальный пошив, когда ты пришла, и сделали все ровно под тебя. Под твою грудь, под твою попу, под твою талию. И ты вот вышла и богиня. Ир, спасибо огромное тебе, что ты сегодня к нам пришла. И дала очень важные советы, мы обсудили, всем перемыли кости. Сказали, хто да, хто нет. Ну і в общем, как бы, очень приятно было встретиться. Я желаю удачі. Спасибо, ну і звичайно, вам весняних класних днів. Це була я, ваша дявушка Блонда, і побачимо за тиждень. Наступної програми у Моя профешн. Практичність чи авангард. Погляд на моду від молодих дизайнерів. Чия колекція сподобається гостям тижня моди найбільше? А чию творчість наші модники не зрозуміють. Не пропустить, уже за неделю эксклюзивно на M1.